День добрый, уважаемые мои зрители. Меня зовут Горецкий Александр Валентинович. Я руководитель Академии регенеративной медицины. Я создатель целого направления регенерации органов и оздоровления от неизлечимых заболеваний. Это не сказка, это реальность. И многие обращаются ко мне с просьбой помочь с сахарным диабетом. Я скажу, что это очень интересная такая тема. Люди, которые приезжают к нам на курсы оздоровления, очистки организма, они через несколько дней фактически замечают, что их самочувствие, их сахар в крови начинает уменьшаться очень сильно, и люди даже перестают употреблять препараты. Но когда они находятся у нас, они принимают все процедуры, это способствует их оздоровлению. Я в своих фильмах рекомендовал, так как мы у себя даем, например, пробиотики, есть там группа бактерий дрожжевых, можно сказать, и в какой-то степени дрожжи перерабатывают в организме человека э, сахар и уменьшают его количество очень даже в большом объеме. Поэтому, употребляя дрожжевые бактерии, пробиотики, человек может снизить себе сахар. Э, Я делаю разные фильмы в разных областях и где-то когда-то упоминаю, например, об этом. И некоторые, услышав только один этот метод, начинают лечить себя э, от сахарного диабета. Дело в том, что уменьшить э, содержание сахара, э, подавая в организм бактерии, это реально. Но это не является совсем лечебным эффектом, чтобы оздоровить человека, чтобы вылечить его поджелудочную железу, оживить ее клетки, чтобы они вырабатывали инсулин. Понимаете, в чем суть? То есть здесь нужна комплексная глобальная э, терапия, которая направлена на улучшение всего организма, в том числе оздоровление самой поджелудочной железы. Также я упоминал, что э, жизнь э, людей с сахарным диабетом без принятия энзимов, без принятия препаратов, которые улучшают пищеварение, я считаю, является преступлением, и врачи, которые назначают только инсулин, и не думая о том, что нужно улучшить работу пищеварения, это, ну, можно сказать, даже преступление. А почему это не рекомендуют, я вам объясню. Потому что по моим рекомендациям люди, которые начали употреблять, например, Фестал, очень хороший препарат, и в течение, например, 2-3 месяцев, 4 месяцев люди, которые употребляли, они вылечили себе сахарный диабет или намного улучшили свое самочувствие, и у них уменьшился сахар. Почему? Потому что именно денол, фистал, извиняюсь, он является средством, которое заменяет работу поджелудочной железы и дает элементы, которые нужны нам для расщепления нашей пищи. И в то же время, если давать, например, есть там Креон в Европе, он просто тупо заменяет энзимы, но Фестал, он тройного действия и улучшает работу поджелудочной железы, то есть действует очень хорошо.
Что люди еще делают для того, чтобы улучшить состояние здоровья и улучшить работу поджелудочной железы. Я считаю, без очистки печени, вот люди, которые улучшили э, свои результаты по диабету, они употребляли еще методы дополнительные, которые стимулировали работу всего организма, в том числе очистка печени. Если дать организму возможность лучше работать, лучше функционировать, то тогда есть возможность и улучшение работы поджелудочной железы. Нужно оживить эти клетки поджелудочной железы. Опять, э, когда я говорю очистка организма, люди делают опять же только очистку печени, некоторые делают только пьют фистал, некоторые только пьют дрожжи и опять забывают все остальное. Также я упоминал для улучшения сахарного диабета, для работы организма, улучшения работы поджелудочной железы нужно витаминотерапия, как это у меня описано в книжке. Там входят препараты группы В и другие препараты, которые улучшают работу всего организма. Поэтому если люди, опять же, использовали и получили хороший результат только от витаминотерапии, это счастье. Но если бы это делали в комплексе, как мы делаем у себя в академии, то это совсем другой мир, совсем другие результаты. Поэтому если люди занимаются самолечением, это просто превосходно. Я только за и двумя руками поддерживаю, но не занимайтесь каким-то одним направлением. Нужно заниматься комплексно. Также в моей практике были случаи, когда я фактически полностью вылечивал людей даже только с помощью массажей специальных точечных, которые рассчитаны на стимулирование организма и работы поджелудочной железы. Снимаются блокады, которые являются проблемами в организме, которые блокируют работу внутренних органов. Особенно блокада в позвоночнике. Это шейный позвоночник, через который, если не проходят сигналы, вообще внутри ничего не работает, поэтому и поджелудочная железа не работает. Это грудная часть позвоночника и многие внутренние органы, они сами по себе дают плюс, если они работают хорошо. Дальше. Чтобы хорошо работал организм, нужно устранить вирусы, бактерии, грибы, паразиты. Но опять же, кто-то, когда я говорю, что это дает сумасшедший эффект, ну, только сделали это, все остальное опять не делают. Люди, подумайте о том, что здоровье человека – это такая же кропотливая работа, такая же тяжелая и длительная работа, так же, как человек приходит на какое-то предприятие и физически работает по 8 часов в день, вот так нужно работать над собой. Иногда нужно бросить все и заняться только здоровьем, если это необходимо. Что самое интересное, многие люди вообще не задумываются о своем здоровье до тех пор, пока не так не выстрелит, когда уже бывает абсолютно поздно. А профилактика – это самое главное. Моя идея и моя цель в жизни – это помогать людям и особенно продлять им жизнь. Но я не смогу продлить жизнь тем людям, которые думают о том, что
Вот они проживут 40 или 50 лет, потом сделают маленький капитальный ремонт и, возможно, ну, сделают, когда им стукнет что-нибудь по голове, а потом и еще как стукнет, тоже опять подремонтируется. Так не бывает. Или вы поддерживаете организм в абсолютно работоспособном состоянии, для этого прикладываете все усилия, или же вы будете страдать одним, вторым, третьим, четвертым, пятым. Я счастлив тем, что мои советы, мои консультации, э, моя деятельность дает очень хорошие положительные эффекты. Но у каждого человека есть свои фобии, свои страхи, свои проблемы духовные, которые, возможно, не дают еще человеку вылечиться. Помните об этом. Если вам хочется быть здоровым, с одной стороны, вы просыпаетесь с желанием быть здоровым, но в процессе дня вы ничего не делаете, а если начинаете делать, вам все препятствует, знайте, что есть силы, которые вам не дают быть здоровым. Поэтому это тоже вопрос устранения вот этих вот причин. Это тоже описано у меня в книгах. Это я тоже использую для терапии. Э, Некоторые смотрят мои передачи и вот, все общее так рассказал, а конкретно ничего не, не выложил. Извините, я не могу за 5 минут, за час, даже за целый год рассказать то, что я описал в книгах, то, что я э, обучал, делал фильмы, там около 1000 у меня фильмов. Это процесс, который нельзя рассказать, и я подаю вам азы. А уже если вы хотите, вы находите информацию, находите источники, землю грязите для того, чтобы что-то сделать для себя любимого. Я не обязан вам вкладывать в рот то, о чем вы, может, даже и не хотите это делать, или вам не дают хотеть. Я бы так сказал. Есть у меня много людей, которые на сегодняшний день имеют проблемы со здоровьем. Даже очень близко, рядом. И я им ничего не делаю. Я им не помогаю. А почему? Потому что я не могу им помочь. Я не могу их заставить. Даже есть близкие люди, которым я не могу помогать. Я им даю совет, они его так сквозь ушей пропускают и ничего не делают. И дальше продолжают страдать. Может быть, их страдание – это какая-то карма, какая-то в этом есть причина, какое-то действие или бездействие. Мы не задумываемся иногда, что творится в этом мире. Я вот буквально вчера сделал видео на тему того, что а, больше года уже занимаюсь подключением газа, который был уже в санатории, вот, и до сих пор мы тут мерзнем. Если кто слышит, работает обогреватель, когда все готово, и бездушность людей, алчность. Ну, много столько факторов, которые непонятны для меня, потому что я стараюсь жить немножко по-другому. Я стараюсь помогать людям, независимо от того, их финансового состояния или
цвета кожи или принадлежности к какой-то партии или из какого-то государства. Ко мне приезжают со всего мира. Поэтому если люди хотят сильно, они обращаются, они ищут, делают. Кто уже умер духовно, здесь помочь очень тяжело. Я как-то говорил о том, что э, не нужно анализы даже иногда брать. Человек приходит на прием, и просто смотришь на него, и в его глазах видишь пустоту, просто пустоту, его уже нет. То есть его душа уже покинула тело, или полностью, или с большей частью. И здесь ничем нельзя помочь. Люди не понимают этих вещей, не понимают слова, например, "бездушный", не понимают слова милости, не понимают слова даже такого, как "бесплатно". Вот все бы хотели все бесплатно, а бесплатно — это бесплатит. То есть ты просишь, тебе что-то дают, но ты хочешь, чтобы это было бесплатно, но потом будешь рассчитываться, и что-то у тебя отнимут очень дорогое, близкое. Неважно, что у тебя было, но ты хочешь что-то бесплатно. Вот это бесплатно ты можешь получить. Поэтому за все нужно платить. Цена вопроса может быть 1 копейка, а может быть целое состояние. Это зависит от того, насколько человек создал проблемы другим. Чем больше человек создает проблем, чем больше он потом имеет, и чем больше ему придется потом рассчитываться, расплачиваться. К сожалению, люди не понимают вот этих вот вещей и не поймут. И нет смысла даже распинаться, портить свое здоровье, нервы. Я должен помогать тем, которые осознанно хотят быть здоровыми, счастливыми. Я в предыдущей передаче очень интересно сказал, и сегодня повторюсь: нет проблем у человека ни со здоровьем, ни с работой, ни с жильем, ни с чем, если он является счастливым человеком. Счастье — это состояние души, а не материальных благ. Счастье приходит, если человек является духовно богатым и счастливым. Задумайтесь над этим. В то же время я практик и скажу, что счастье в какой-то степени зависит от гормонов даже счастья, от физиологии, от элементов, которые человек употребляет, пищи, воздуха, стрессов, от всего. То есть мы и не являемся счастливыми нематериально, но в то же время наше состояние здоровья может оказывать позитивную или негативную деятельность на наше состояние и счастье. Кстати, гормоны счастья в 95% вырабатываются где? В нашем кишечнике. Интересно, но факт. И 5% только наш головной мозг. Поэтому путь, э, как говорят, к мужчине,
у женщины через его желудок. В какой-то степени, счастье семейное тоже зависит от пищи, от пищеварения, от совместимости людей. На этом я сегодня хочу закончить. Если будут вопросы, задавайте, звоните, пишите. Я в ближайшее время занимаюсь благотворительностью и помогаю людям бесплатно. Но если вы хотите, чтобы на вас не действовали какие-либо силы, то в благодарность можете сделать хорошее дело для кого-либо другого в счет того, что я вам могу. Вот такая вот философия. Всего хорошего. До свидания. Здоровья, счастья, милости, удачи и исполнения всех ваших позитивных желаний. До свидания.